Если вы уже удалили море воров, я вас огорчу. Придется вновь ждать загрузки, потому что разработчики приготовили годного контента, после которого вы полюбите вновь пиратов. Если коротко, то нам добавят спавн скелетов, зиплайны, корабль Флеймхарта, крюк-кошка, гарпун, по которому можно ходить, и это не все. Меня зовут Мурма. Если ты забыл про лайк от новостей, то самое время его прожать. Погнали к новостям. 20 марта на годовщину игры разработчики выкатили ролик, в котором показали все будущие нововведения в море воров, а именно в 12, 13 и 14 сезоны. Начнем по порядку. Совсем скоро стартует 12 сезон, и вот что нам добавят. Два вида оружия. Метательные ножи и двуствольный пистолет. Двуствольный пистолет стреляет одним зарядом, потом вторым, либо двойным выстрелом. Не наносит ваншот, как это делает мушкетон. После двойного залпа нужно будет добивать противника. При одном выстреле вы можете перезарядить оружие. Метательные ножи. У них будет обычная тычковая атака, которая наносит крайне мало урона. Будет усиленная атака, где урона больше. И, конечно, возможность бросать эти ножи. Всего в запасе будет 5 ножей. Их можно пополнить так же, как пополняется боезапас других видов оружия. А еще, если вы промазали, будет возможность забрать свои ножи. Даже если вы сражаетесь с противником, и тот мажет по вам, вы сможете подобрать его ножи, что принесет, возможно, новую мету в игру. Шрапнель. 4 ядра, которые выпускаются с пушки. Наносят малый урон вражескому кораблю. Добавляет множество мелких дыр и заставляет использовать много досок противнику. Имеет очень малое расстояние атаки. Корабли должны биться чуть ли не борт к борту, чтобы использовать данный вид вооружения. Банка со скелетами. Они выступают за игрока. Если вы использовали эту банку, спаун скелетов не будет направлен против вас. Наоборот, они готовы за вас сражаться. Больше это будет работать, конечно, против NPC в открытом море. При абордаже тоже можно воспользоваться, но для них будет достаточно удара, чтобы превратиться в пыль. Кто знает, конечно, возможно, они будут главной помехой, когда нужно зачерпать одно ведро воды, а у тебя банан хп. Рок или призыватель ветра. Им можно воспользоваться, чтобы догнать убегающий корабль. Просто дуете им в паруса, и появляется ветер. Рок используется и просто в различных комбинациях. Например, если вы в воде, подуйте в рок, и он вас унесет, словно вы прицепились к акуле гарпуном. Если встать на лодку и подуть в рок, у нас получается моторная лодка. Если падаете со скалы вниз, дуете в рок, и он смягчает ваше приземление без урона. А еще рогом можно тушить корабль от огня и отбрасывать противника. Зиплайны. Очень удобные канаты от точки до точки на островах. Больше не придется бегать кучу времени, чтобы добраться на другой берег, или просто, чтобы спуститься вниз. Зиплайны очень помогают и скоротят время. Будут добавлены на скалистые острова, форпосты и форты скелетов. Это, кстати, послужит и быстрому перемещению сокровищ до корабля. Цирковой гарпун. Теперь при использовании гарпуна именно с зацепом к другому кораблю можно будет идти по канату от гарпуна. Несложно представить лица игроков, когда видят, что к ним идут по канату пираты. Да и у игроков, которые идут по этому канату, не менее удивительное лицо. Абордажи становятся веселее. Также рассказали про античиты и регистрации попаданий. Разработчики усердно работают над этим вопросом. И хоть результаты не на отлично, они продолжают работать и желают, чтобы море воров работало идеально на всех устройствах. С добавлением новой меты в виде оружия и остального, они понимают, насколько важна регистрация попаданий, потому что бои станут динамичнее и веселее. Но чтобы это веселье не угасло очень быстро, они приложат максимум усилий именно в регистрацию попаданий и производительность. Ранее у игры не было достаточно разработчиков, и приходилось вызывать и отдергивать всех на исправление ошибок. Теперь у RAR целые команды, которые отвечают за свой участок игры. Про античит сказали пару слов. Это точно начало на исправление ситуации в море воров. Разработчики трудятся над тем, чтобы стало как можно меньше читеров, и Easy античит будет с этим справляться. Но ему нужно время, чтобы собрать как можно больше информации об игроках. С каждым днем в море становится чище, и разработчики, как игроки, надеются, что в скором времени игра будет конфеткой. Возвращение Флеймхарта в море воров уже скоро. В 13 сезоне разработчики добавят культового персонажа в игру. Игроки очень удивились после трейлера, когда увидели корабль капитана. Это чистое зло в виде корабля, и правда он выглядит круто. Корабль, кстати, напоминает корабль Салазара из 5-й части «Пиратов Карибского моря». Этот корабль будет путешествовать по всему миру море воров.
Его нужно будет победить, и мало того, после победы игроки смогут на него забраться и вступить на службу пылающему сердцу, по сути становясь мировым событием, созданным игроком. На этом корабле 10 пушек, комната со статуями, балкон, с которого капитан любит полюбоваться видом каждое утро. Самое главное, у корабля есть огнемет спереди. Для выстрела игроки должны будут тянуть рычаг на корабле. И еще очень интересная новость. При сражении на этом корабле вы можете не отвлекаться на дыры, чтобы их латать. В этом вам помогут скелеты-помощники, которые будут с вами на службе этого корабля. По всему миру будет множество скелетных лагерей. Жнецы проводят раскопки и вытаскивают всевозможные древние артефакты. Внутри на глубине есть комната. Игроки взаимодействия могут повлиять на ритуал, чтобы он завершился и получить знания древних. Новый артефакт — сфера тайн. Этот артефакт — сокровища, которое хочет Флеймхарт. Сбор этих секретов добавит дань кораблю пылающего клинка. Чем больше дани соберут игроки, тем больше будет иметь ценность борт пылающего клинка. Но вы потеряете корабль, если он утонет, или вы решите обменять эту дань на пламенное сердце. Все игроки будут знать, где вы, если вы сражаетесь на этом корабле. Лагеря скелетов можно посетить не только на пылающем клинке, но и на своем корабле. В этом случае скелеты в лагерях не будут вам рады. Свершится боевое столкновение, чтобы игроки не обнаружили тайны скелетов. Разработчики думают по поводу новых интересностей в игре, чтобы было весело и главное по стелсу. Пока всех карт не раскрыли, но сказали об очень интересных вещах. Если речь идет о стелсе, это скрытость и бесшумность. Что если пират научится приседать и красться, или находясь на корабле врага свистеть, чтобы противник наложил в штаны от того, что кто-то на их корабле. Говорили о ловушках для скелетов, но они могут работать и против игрока, так называемые трапы. По визуалу ничего не показали, а рассказали на словах. Мол, игрок может попасть в западню, если другой игрок поставил ловушку. Крюкошка. Добавят, так сказать, новый дальнострел, который выпускает гарпун. На него можно гарпунить других игроков, прям к себе на корабль или просто с форта проклятых, например, чтобы быстро убить. Можно этот гарпун использовать, чтобы добраться на какую-либо вершину, куда-то залезть, чтобы спрятаться. Также он способен гарпунить сокровища, и что самое важное, благодаря этому приспособлению будет возможность выстрелиться с пушки и зацепиться за корабль противника, приземлиться на борт корабля и устроить веселье. Еще это отлично сработает с убегающим кораблем. Теперь пираты, как Человек-паук без паутины, могут залетать на корабль и месить все, что видят. Ну и добавят сову. А еще подписывайся на наш телеграм-канал и группу ВК. Очень выручишь, да и новостей там много. Эти новости там уже были, а ролик только вышел. Это все по будущим обновлениям в Море Воров. Пиши, что думаешь, не забывай про лайк, увидимся на новых роликах, пока-пока.